есть Центральный защитник Гронингена. 1-0 швери попереду. Ну, вид видно, как шведы относятся к этой процедуре, что у них никакой нет напряженности, что это Тимошчук. не, то, не тот момент, чтобы им напрягаться. Поэтому это совсем не то, когда бить на чемпионате мира, на чемпионате Европы, когда ответственность лежит на тебе. Мащук побег разгоняться, а у нас еще достаточно поля. Разогнался, ну и что там еще? На сын! Ну, пробил, руки пробил, молодец. Получилось, получилось. Кстати, враг так тоже... стык, мне таким впечатлением, что... Не, я мог успеться, вот, вот, да. Не успел, потому что сейчас мяч летит так, что уже, честно говоря, трудно среагировать на него. Хотя раньше Игорь Белав тоже бил так очень хорошо. Но в один прекрасный момент тоже не попал. В Европы в 88 году. Чельстрем. Левой ногой Чельстрем. Выше воребье. Ким Чельстрем. Ну что ж. Я же говорю, тем интереснее сейчас будет. Потому что промахи всегда будут. Один-один. Ну, так Друга давно, пенальти пробили. Такое давно пенальти я не видел, чтобы так. Последний раз, по-моему, я когда и пенальти такое, это Баджи исполнилось в чемпионате мира, когда выше ворот очень так же ударил. В 94 году. Все помнят пенальти Баджо, а то, что приблизно в таком самом стиле пробил пенальти Берези в том же таки финале, майже никто не помнит. примерно это было, потому что это был последний, чуть пониже. Алиев. Львів забиває, пробиває. Кстати, пробиває. да, вратаря. І тут вратарь дістав. Вратарь взагалі ну, тобто добре стоїть. Так, да, він, не было. може зреагувати. Сейчас пенальті, но удар Лів, до речі, теж не забивав пенальті. У тому у пам'яті в півфіналі молодіжного чемпіонату Європи проти Сербії. Він тоді не забив пенальті, але. Рыбка ведь отстоял за него, и мы вышли в финал. Ларсон. Себастьян Ларсон. Ну, так рискованно, забыл. Это, это мягко всегда зарисковано. Штанга повернулась в его сторону, скажем так. Ну, это, как всегда говорят, главное мяч в воротах всегда. Ешуковский, трохи, совсем трохи. Нет, такой мяч вытащить невозможно. потому что сильный удар, штангу. Это... Показывай нам чемусь Хамра на постину. Хотел бы побачить калитинцев я граву. Ну, пока еще не мы договариваемся того, кого показывает. Да. К следующему такую. Морозюк. Этапу тоже... Морозюк. Вот. Интересно, как молодой наш. Скукин. Пожел... Абсолютно скукин. Морозюк дурачеве. Якщо был був суперкубок э, Украины, когда Киевский дама выставил дубль против Шахтаря. А, да. И вот игра студии Морозюк э, вырешальный пенальти забыл. Ну, сейчас происходит примерно то же самое. Я думаю, сейчас долго будут бить пенальти, потому что как бы игроки раскованы, спокойно себя чувствуют. И... Идет один в один. До первого промаха играет. Ну что, Эриксон? Я думаю, первый промахнется сейчас. Запор. Нет. Ох, Александр, сейчас должен доставать был, конечно. Кончиками пальцами достал, но не смог. Степаненко, ну тоже там переживает. Не, ну видно было. Сейчас достал, уже переводить, ну, кончиками пальцев всего. То есть сильно слишком мячики. Ну и теперь же справдит, до первого невдалого удара. Сейчас а кто у нас будет бить сейчас? Ротань. Вот. на силу Руслан Ротань вчера пробив технично, зараз на силу ничего не выдумал Руслан. Ну и зараз создать Лещуковську. Ну вот бы так просто просто ставлят, алы переживают. Публично переживает. Когда идет уже то есть, или ты или я это всегда в футболі, не какой. Это для этого есть у спортсменов. Когда есть характер проигрывать не хочется даже в любом в любом матче. Ну, что захисник Русенборга, Груненборга. Вот сейчас... Вот сейчас чем и приятно, потому что у игроков в сборной Швеции начинается мандраж. Есть и психология. Первые, когда бьют спокойно, а следующие игроки уже переживают. Лусик, Лусик и Шуковский. Лусик, Спукино. Вот, честно говоря, мандража сейчас не, не видно было. Сейчас должны решать, кто следующий будет бить. Я думаю, нас долгая серия пенальти ждет. Судя по тому, что как игроки расслаблены и все забивают. 4-4. Кто в нашей сборной сейчас будет бить? с не может вырешить, но кто сидит там. Коноплянка. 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 У него удар, звичайно, фантастичный. Yeah, но он уже, как бы, игрок, который последние два года зарекомендовал себя. И должен уже спокойно бить. Спокійно, уже спокойно, спокойно, спокойно. Особенно в таком, где Ничего не значит результат, поэтому мы будем, я думаю, долго смотреть сейчас и сесть, потому что если так же, как относятся шведы к пробитию пенальти сейчас... Ну что, э -э... Байрами. Вот Мир на... Байрами. Это наша надежда. Чего <с> ты сделал такие выставы? Ну потому что это не всегда... Психологічний так, чоловік, який буде без сили і прямо туди, куди попадет. Ой, бездарно пробив. Я що, ну, я Вірна я Україна стає переможцем турніру ну, да. на Кіпрі. Радість Степаненко. У нього були найяскравіші емоції. Не зіграв дикань, але ми також привіт передаємо, тому що ну, через травму не зіграв Андрій, але приїхав. Ну, я а шведи.